Здравствуйте, дорогие друзья! Дата рождения человека определяет его судьбу. Смотрите видео до конца, и вы узнаете, какая судьба у рожденных с 1 по 8 июля и какие числа кармического долга влияют на жизнь многих из этих людей. Приятным сюрпризом станет для вас возможность узнать, как можно получить информацию о карме в дате рождения человека и о влиянии числа 11 на жизнь людей, рожденных в определенные дни июля. Друзья, подписывайтесь на мой канал. Самое интересное впереди. Рожденные 1 июля проявляют усердие и трудолюбие в любом деле, но им либо везет во всем, либо не везет ни в чем. Их индивидуальность формируется под влиянием их зодиакального знака. Это обещает очень переменчивую карьеру, да и весь жизненный путь. Обладают невероятной врожденной интуицией, которая помогает им быть разумными и практичными. Они испытывают глубокую привязанность к дому и семье, в своих действиях руководствуются совестью, являются патриотами своей страны. В финансовых делах их ждут либо грандиозные успехи, либо большие неудачи. В их случае не может быть золотой середины. Они не испытывают недостатка смелости и вполне готовы оставаться в одиночестве, если это необходимо. Рожденные 1 июля могут очень требовательно относиться к своему партнеру, так как имеют свое представление о браке, которое может совершенно не совпадать с видением их партнера. И как следствие разрыв отношений или невозможность найти подходящего партнера. Рожденным 1 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 1, 4, 10, 13, 22, 28 и 31 числа любого месяца. Рожденные 2 июля строят грандиозные планы и с определенной долей вероятности выполняют их. К любой выполняемой работе они относятся с энтузиазмом, но временами могут руководить подчиненными в несколько диктаторском стиле, единолично определяя и указывая, что им следует делать, а что не делать. Обладают даром воздействия на чувства и эмоции окружающих. Им нравится жить возле рек, озер, морей и океанов. Они страстные любители всевозможных романов о путешествиях. И самое главное, знатоки самых разных стран. Их финансовые дела переменчивы. Периоды неуверенности чередуются с желанием воспользоваться первым появившимся шансом сделать деньги. Им очень полезно придерживаться самой простой пищи и пить как можно больше чистой воды. Есть большая вероятность расторжения раннего брака. Рожденным 2 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 1, 2, 7, 10, 11, 16, 19, 20, 25, 28 и 29 числа любого месяца. Рожденные 3 июля отличаются бесстрашием, независимостью взглядов и мнений. Они щедры, милосердны и приветливы с окружающими. Эти люди имеют более сложный и возвышенный взгляд на жизнь, чем это свойственно большинству людей. Это позволяет им проявлять себя на любом ответственном посту, занимая различные административные должности или возглавляя крупные предприятия. Это творческие люди. Для них важно самовыражение и признание их неординарности. Возможно, что сначала им придется пробиваться наверх с небольшими трудностями, надеясь только на собственные силы. В таком случае им будет особенно трудно в период с 30 до 35 лет. А затем фортуна одаривает их своей обаятельной улыбкой, и они успешно реализуются. Так что если у вас сейчас что-то не получается, нужно просто подождать. Эти люди имеют хорошее здоровье, которое они сохраняют долго в силу своего жизнерадостного и оптимистичного взгляда на жизнь. Рожденным 3 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 2, 3, 5,
11, 12, 14, 20, 21, 23, 29 и 30 числа любого месяца. Рожденные 4 июля имеют неповторимую индивидуальность. Им нелегко справляться с жизненными проблемами и находить контакт с людьми. Этим людям придется нести тяжелую ношу, и у них не будет легкого успеха. В домашних делах возможны осложнения и ссоры с родными. Возможно, что у них проявятся экстрасенсорные способности, но из-за своей повышенной чувствительности они смогут демонстрировать их только в кругу близких друзей. Они могут вести финансовые дела лишь с очень немногими партнерами. Учитывайте это, когда входите в какие-то общие проекты. Им следует полагаться на собственную интуицию. Их симпатии и антипатии будут проявляться очень остро. У них будут вопросы со здоровьем. Редко смогут рассчитывать на понимание со стороны врачей. Внимание! На рожденных 4 июля оказывает сильное влияние число 11. Если вы сложите четверку с семеркой, то есть 4.07, то у вас получится число 11. Я рекомендую вам посмотреть более подробную информацию о влиянии числа 11 на судьбу рожденных 4 июля из моего видео «Нумерология по дате рождения. Магия числа 11», ссылка на который сейчас появится в правом верхнем углу и в описании под этим видео. Рожденным 4 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 4, 8, 17, 22, 26 и 31 числа любого месяца. Рожденные 5 июля личности в высшей степени впечатлительные и чувствительные к окружающим людям и обстановке. В юные годы им очень не хватает веры в себя и свои силы, так что, пожалуйста, родители, учитывайте этот фактор. Однако, однажды, встав на ноги, они решительно двинутся вперед и будут следовать к цели без колебаний. Естественно, это же пятерка, она всегда движется к цели без колебаний. Они имеют острый ум и сильное влечение к интеллектуальной деятельности. У них сильное честолюбие и потребность доминировать над окружающими в любых обстоятельствах. Если они захотят, то смогут проявить величайший такт и дипломатичность. Если они заинтересуются дипломатической карьерой, то могут рассчитывать на большой успех. Тоже подумайте об этом. Временами у них будут большие финансовые удачи, однако им будет трудно сохранить заработанное. Но на это стоит обратить внимание их близким и контролировать эту ситуацию. У этих людей удивительная способность быстро восстанавливать свои силы. Поэтому они легко оправляются от любой серьезной болезни. Рожденным 5 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 2, 5, 7, 11, 14, 16, 20, 23, 25 или 29 числа любого месяца. Рожденные 6 июля обладают щедрым, впечатлительным и обаятельным характером. И их главной отличительной чертой всегда и везде является стремление к успеху. Так как в их карте рождения есть число кармического долга 13/4, то есть 13/4. Так мы в нумерологии называем числа кармического долга, потому что 13 это 1 плюс 3 равняется 4. То эти люди встречают на своем жизненном пути множество препятствий, значительно больше, чем другие люди в аналогичных обстоятельствах. Информацию, как рассчитать число кармического долга 13/4 и о его влиянии на жизнь человека, можно посмотреть в моем видео «Карма в дате рождения», ссылка на которое находится в конечных заставках к этому видео и в описании под этим видео. Жизнь людей, рожденных 6.07, увлекательна и неординарна, наполнена любовью, романтикой и честолюбивыми устремлениями. Они принимают активное участие в жизни своих родственников и разделяют их заботы. И их брак с общепринятой точки зрения и их личная жизнь может сложиться не совсем удачно. В финансовых делах
Они скорее удачливы, чем неудачливы. В юности они с избытком наделены здоровьем и энергией. Однако с возрастом должны опасаться подорвать свое здоровье, работая на износ и постоянным нервным перенапряжением. Рожденным 6 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 2, 6, 7, 11, 15, 16, 20, 24, 25 и 29 числа любого месяца. Рожденные 7 июля намного превосходят окружающих в интеллектуальном отношении при условии, что сумеют воспитать в себе силу характера и волевые качества. Как правило, у них неординарный склад ума. При такой одаренности они могут стать талантливыми художниками, писателями, музыкантами или композиторами, либо красноречивыми ораторами. Однако, в силу того, что материальное благо интересует их только в качестве средств к существованию, то они очень трудно зарабатывают деньги, особенно в юности. Испытывают тягу к дальним путешествиям, морским и сухопутным. Они очень привязаны к семье, однако их личная жизнь может сложиться достаточно причудливо. О финансовых делах трудно сказать что-либо определенное, так как у них могут возникнуть самые неожиданные проблемы. Их физическое здоровье в большей мере зависит от духовного здоровья. В карте рождения рожденных 7 июля есть число кармического долга 14/5, то есть 1 плюс 4 равно 5. Поэтому они подвергаются испытанию постоянно меняющихся обстоятельств, неожиданных событий и резких изменений условий жизни. То есть перемены – это стиль их жизни. Особенно это наблюдается до 26-35 лет. Информацию, как рассчитать число кармического долга 14/5 и о его влиянии на жизнь человека, можно посмотреть в моем видео. Видео называется «Карма в дате рождения», ссылка на которое находится в конечных заставках к этому видео и в описании под этим видео. Рожденным 7 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 2, 7, 11, 16, 20, 25 и 29 числа любого месяца. Вы заметили, да, что 2 и 7 дружат. Рожденные 8 июля присущи рациональный характер, сильная воля и категоричность в оценках. Возможно, что первая половина их жизни сложится очень непросто, поскольку продвижение вперед будет тормозиться множеством забот и проблем, связанных с обязательствами перед окружающими. Возможны вопросы в личной жизни. Однако в дальнейшем они могут с полным основанием рассчитывать, что настойчивость и упорство их будут вознаграждены. Они похожи на человека, запертого в камере, который видит мир сквозь прутья решетки. В этой ситуации он бессилен что-либо предпринять. Их отличает искренность и серьезность как в подходе к делу, так и в отношениях с людьми. Они могут преуспеть прежде всего в солидном бизнесе. Рекомендую вам посмотреть более подробную информацию о рожденных 8 числа любого месяца из моего видео «Нумерология рожденных 8, 17 и 26 числа», ссылка на который сейчас появится в правом верхнем углу и в описании под этим видео. Рожденным 8 июля лучше улаживать свои дела и назначать любые встречи в такие даты, как 1, 4, 10, 13, 19, 22, 28 и 31 числа любого месяца. Обращаю ваше внимание, что чисел, связанных с 8, например, числа 8, 17 и 26, нету в тех датах, которые я вам перечислила. Так работает число 8. Для него не являются благоприятными эти даты. Обращаю ваше внимание, в отличие от других чисел. Друзья, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Ставьте лайки, пишите обязательно ваши комментарии. Таким образом вы вдохновляете меня на создание новых видео для вас. Учитесь жить в гармонии со своей датой рождения, и пусть нумерология станет вашей путеводной звездой. До новых встреч!